Друзья, сейчас мы будем исследовать Деяния апостолов, глава 27. И вот мы читали главу 26, мы видели, что защищался Павел перед Агриппой и Фестом, и Агриппа и Фест нашли, что он не виновен, что никакого такого вина, чтобы осуждать его или убить его, нету такого осуждения. Сейчас давайте 27 глава. Когда решено было плыть нам в Италию, то отдали Павла и некоторых других узников к сотнику Августова полка именем Юлия. И мы взошли на Адрамитский корабль и отправились, намереваясь плыть около Осийских мест. С нами был Аристарх, македонянин из Фессалоники. На другой день пристали к Сидону. Юлий, поступая с Павлом человеколюбиво, позволил ему сходить к друзьям и воспользоваться их усердием. То есть посмотрите, что Павел плывет с друзьями своими, то есть верующие его поддерживают. И Юлий, вот этот, который говорится, сотник, он не противодействовал, он позволял, чтобы приходили, вот, беседовали, вот вместе были, сходить к друзьям и воспользоваться их усердием. Их усердием, то есть там или кушал там, или вот с ними пребывал. Отправившись оттуда, мы приплыли в Кипр по причине противных ветров. Вот, значит, это ветреное время было, не могли плыть, они оставались в Кипре. Подождать, что если будет нормальный вот этот ветер, тогда они направятся опять в путь. И переплыв море против Киликии и Памфилии, прибыли в миры Ликийские. Там сотник нашел Александрийский корабль, плывущий в Италию, и посадил нас на него. Значит, Александрийский корабль, Александрийский, вот это египетский, да? Египетский корабль, который плывет в Италию. И он направил, говорит, посадил нам туда. Подлинно, плавая многие дни и едва поравнявшись к Книдам, по причине неблагоприятного нам ветра, мы подплыли к Криту при Салмоне. Остров Крит. Да? Пробравшись же с трудом мимо него, прибыли в одному месту, называемое Хорошая пристань, близко которого был город Ласея. Но как прошло довольно времени, и плавание было уже опасно, потому что пост уже прошел, то Павел советовал, говоря им: мужи, я вижу, что плавание будет с затруднениями и с большим вредом не только для груза и корабля, но и для нашей жизни. Но сотник более доверял кормчему и начальнику корабля, нежели словам Павла. То есть Павел предсказал, что вот будет трудно, вот мы будем лишиться вот этой груза, не только груза, да, и опасность будет в нашей жизни. Но они не смотрели на Павла, они сказали, что какой-то человек сам себе говорит, и не поняли, что это у него было пророческое слово. Да? А как пристань не была приспособлена к зимовке, то многие давали совет отправиться оттуда, чтобы, если можно, дойти до Финика, пристани Критской, лежащей против юго-западного и северо-западного ветра, перезимовать, то есть там оставаться. Подул южный ветер, и они, подумав, что уже получили желаемого, отправились и поплыли поблизости Крита. Но вскоре поднялся против него ветер бурный, называемый Евроклидон. Корабль схватило так, что он не мог противиться ветру, и мы носились, отдававшись волнам. То есть уже управление потеряли. И набежав на один остров, называемый Клавдой, мы едва могли удержать лодку. Подняв его, стали употреблять пособие и обвязывать корабль.
боясь же, чтобы не сесть на мель. Спустили парус и таким образом носились. То есть парус спустили, потому что могли вот ветры, да, сильные есть, и вот, то, что сесть на мель, то есть не глубоко было это место, и они тоже это опасались, но тогда вот их не вело ветер, а волны, да, вели в какую-то сторону. И так они носились. На другой день по причине сильного обуривания началось выбрасывать груз. То есть они начали свой груз выбрасывать, чтобы легко было. Да? А на третий мы своими руками побросали и с корабля вещи. Но как многие дни не видно было ни солнца, ни звезд, не продолжалась немалая буря, то, наконец, исчезла всякая надежда к нашему спасению. То есть они уже подумали, что действительно уже вот терпят они крушение. И как долго они ели, то Павел, став посреди них, сказал: «Мужи, надлежало послушаться меня и не отходить от Крита, чем и избежали бы всех затруднений и вреда. Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль». Значит, тоже заранее говорит, что корабль, потеряем корабль, но вы не умрете. «Ибо ангел Бога, который принадлежу я, и которому служу, явился мне эту ночь и сказал: не бойся, Павел, тебе должно предстать перед кесарем. И вот Бог даровал тебе и всех плывущих с тобой». Значит, потому что ты находишься на корабле, Павел, поэтому ни один человек из этого корабля не умрет. Вот посмотрите, вот что сказал, говорит вот этот ангел. Значит, потому что благочестивый человек, Павел, находится на этой корабле, то никто не умрет. «Посему ободритесь, мужи, ибо я верую в Бога, что будет так, как мне сказано. Нам должно быть выброшенным на какой-нибудь остров. В 14-ю ночь, как мы носимы были в Адриатическом море, около полуночи корабельщики стали договариваться, что приближается к какой-то земле. И, вымерив глубину, нашли 20 сажен. Потом на небольшом расстоянии, вымерив, опять нашли 15 сажен. Опасаясь, что не попасть на каменистые места, бросили с кормы 4 якоря и ожидали дня. Когда же корабельщики хотели бежать с корабля и спустили на море лодку, делая вид, будто хотят бросить якорь с носа. То есть они сказали: вот с носа хотим бросить якорь, и вот они сели на корабль, чтобы убежать. Павел сказал сотнику и воинам: если они не останутся на корабле, то вы не можете спастись. Тогда воины отсекли веревки у лодки, и она упала. Ну, лодка упала, значит, не могли убежать. Да? Перед наступлением дня Павел уговаривал всех принимать пищу, говоря: сегодня 14-й день, как вы и в ожидании остаетесь без пищи, не вкушая ничего. Потому прошу вас принять пищу. Это послужит сохранению вашей жизни. Ибо ни одного из вас не пропадет волос с головы. То есть ничего с вами не будет. Сказав это и взяв хлеб, он возблагодарил Бога перед всеми и, разломив, начал есть. Тогда все ободрились и также приняли пищу. Было же всех нас на корабле 276 душ. 276 душ. Насытившись же пищей, стали облегчать корабль, выкидывая пшеницу в море. Когда настал день, земли не узнавали, а усмотрели только некоторый залив, имеющий берег, к которому и решились, если можно, пристать с кораблем. И, подняв якоря, пошли по морю, и, развязав рули,
и, подняв малый парус по ветру, держали к берегу. Попали на косу, и корабль сел на мель. Нос увяз и остался недвижим, а корма разбивалась силой волн. Значит, все, уже вот сели на мель и сейчас должны только спасаться. Да? Воины согласились было умертвить узников, чтобы кто-нибудь, выпав, не убежал. То есть они посмотрели и сказали, вот сейчас убегут. Да? Но сотник, желая спасти Павла, удержал их от всего намерения и велел умеющим плавать первым бросаться и войти на землю. Впрочем же, кто на досках, кто на чего-то, кому чему-нибудь от корабля, таким образом все спаслись на землю. То есть кто-то доски, вот, которые вот клали вот, через доски, плыли, кто-то так, кто-то другим способом, но все спаслись. Слава Господу Иисусу. Здесь, друзья мои, хотя здесь говорится о каком-то историческом, да, вот какой-то рассказ было, ну, плавание в море, но здесь очень много мы вещей видим. Первое, это что Павел заранее говорит, что будет, люди не слушаются его, и так и бывает. Он говорит, что никто не умрет, но все спасутся, тоже не слушаются его. Потом уже приходится так, что вот они видят, что вот он говорил, все правда. Вот посмотрите, ведь Бог заранее все предупреждает, все он говорит заранее. И вот если какая беда у них, вот он заранее говорит, что вот такая должна быть. Но кроме этого, в этом иносказательном слове есть и некоторые координаты, которые вот можно было и использовать. Здесь это имена. Это имена, скажем, плыли в Кипр, Памфилия, миры ликейские. Вот эти имена, если сложить, там будет особо вот какое-то слово, какое-то обращение, которое есть. Что вот было тяжело идти. Вот это все иносказательные слова. Но мы должны вот сегодня исследовать ту часть, которая вот говорит о том, что Бог вот ведет всякого человека, кто уповает на Него, ведет. И посмотрите, за одного праведного он говорит, что все спасутся. То есть, если есть корабли один праведный, то все спасутся. Это что дает нам это высказывание? Это то, чтобы мы твердой верой уверовали, что когда мы веруем в Иисуса Христа, то и наши семьи спасутся, и все спасутся, потому что мы веруем, то есть наша надежда правильная. Слава Господу Иисусу. Вот на этой надежде, на этой вере и мы находимся. Да? Это и мы веруем. Слава Господу Иисусу.